Мы протестуем против давления на службу со стороны Вальтера и его команды. Мы за спокойствие города. Еще раз повторюсь, как и в прошлый раз, что в это военное время сейчас будрожать э, город переворотами, э, какими-то негативными событиями недопустимо. Мы за справедливое решение суда. И мы, по сути, э, против, Вальтера. против Вальтера. Конечно, какое будет решение, как оно и будет принято общественностью. Или вернется Сергей Георгиевич, или же э, суд примет другое решение. Суд есть суд. И мы за справедливое решение, без давления, и за спокойствие в городе. Ну То есть получается, что э, вы считаете, что то, что вы стоите под судом, это вы так контролируете, или что функции ваши? Есть? Мы контролируем, конечно, потому как... Э, зачастую не является сам Сергей Георгиевич на суд. Мы показываем, что мы держим э, под э, пристальным вниманием этот процесс. И если, как говорится, человек считает, что он невиновен, то он должен прозрачно стать перед судом и принять справедливое решение с достоинством. А вы этот суд, кто сейчас пришел сюда? Мы ну, это будут мы представители все... Майдана, все кто стояли вместе. Жители Медитополя, да. всех любящие Украину,